И что, ж, всем привет, с вами Ваня, это уже третье видео за этот день, да. Просто я очень сильно долго не снимал видео, и поэтому мне так захотелось. Вот просто еще может быть четвертое, пятое выйти, да, это очень круто, думаю, вам понравится. И что ж, во время видео вы можете слушать в не потому что у меня во рту жвачка. Это очень плохо, но я все-таки решил заснять видео ради вас, мои друзья. Так что ладно, давайте начнем. Играть я себе выберусь, тут себе скин, новогодний не нужен, мне нужен какой-то крутой такой скин. Затем, даем, такой Чувака выберем. Значит, ладно, давайте, все, сейчас мы будем проходить нашу спрей. Да, это уже вторая часть, да. Да, мы уже, это хорошее качество. Итак, я... Не говорю... Блин. Капец все заново началось, блин, ребята, капец, все, все заново, М -м -м -м, блин, будет не задача, ну, а капец Э, ну что ж, так как у нас вот в, в Майнкрафте что-то не пошло не так, <связь> то сейчас мы будем проходить второй вот геометричный паркур. Ну что ж, давайте начнем. Со спавнами сразу вам говорю. Так, тут у меня 100, 100. Тут должно быть 100. Давайте музыку слушаем. Музыка отстойная. Так что начинаем со спаны. Хопля. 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 Блин. Хопля, хопля, хопля. Хопля. Подождите. Итак, ребята, тут мне, короче, в Вайбере писали сообщение, неважно какое, но я все-таки продолжу снимать. Давайте. блин опыта опача опче а, карта довольно легкая кстати я помню как вы, пом вы помните типа первой серии мы пытались создать себе карту и у нас нифига не вышло так вот так же и разработчики они также создавали карты и блин сколько этого времени ушло на эти карты блин они еще тут стопорите звук надо смотрите. Подождите, блин. Ну хватит, уже, я не хочу умирать. Обля, обля, вот на тебе смерть. Получай. Обля, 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 хоп Обля, обля, обля. Обля, обля. Обля, обля. Чувствую. Это, блин. Блин. Стоп, алийте. Блин. Блин. Ну, вот... Опа. Слово тебе, господи. Опа. Стоп, это... а нет, показалось. Блин, я думал, это прозрачные блоки, что сквозь них можно проходить, но оказалось, это не так уж легко. Хоп. Хоп. Блин. Тут надо будет постараться. Давайте идти просто по... <ф> просто по вот так. Там можно куда-то врезаться, мне интересно. <ф> ну, капец. Хопля. А, я понял, вот так. Опа. Опа. Блин.

Так вот так. Эм, что это было? Блин, да когда уже свободная земля будет? О, слава господи, можно по земле пройтись. Опа, опа. Хорошо, что я сохранился. Опа. Хоп. А, я понял тактику. Так, что? Понял тактику. Опа же. Опа, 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 опа. Yes, да. Да, да. Все так я и как я и думал, да. О, слава тебе, Господи. Да, слава. Mm. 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 Вот именно на таких моментах я и запинаюсь. А, стоп. А, все понятно. Долго еще там проходить буду. Да, кстати, я забыл себе индикатор поставить. Сейчас, подождите. Папа, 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 -па -па -па. Ой, я уже близко, вы как видите. Да, я уже близко. Фух, слава богу, господи. А, блин, Незарядка зарядка кончается уже 15%. Это жалко. Хоп, да. Но не думаю, хватит процентов, чтобы пройти еще в да. да блин, даже тут со спанами. Блин, я думаю, это вначале так легко, блин. Ну да, только вначале легко, а то, блин. Я думаю, сама карта, она по сути легкая. Но оказалось не так уж и легко. Тут. давай, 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 давай. Да. Да. Блин. Вот черт. Вот черт. Вот черт. О, черт, о, черт, о, черт, о, черт, черт, вот так, да, Яс, да, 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 Погнали. Музыка такая. да, да, А давайте со спавнами. Всех эта музыку уже сдал, баба. а Хотя давайте вместе идея. Я буду проходить этот уровень. Да, я буду проходить этот уровень. Я ничего говорить не буду, но с другой музыкой. Да, это хорошая идея. Сейчас, сейчас, сейчас. сейчас, сейчас Все, убираем, убираем, убираем все спавны. Так. Давайте... Так, я сейчас поставлю на паузу. Я люблю, люблю крутую музыку. А, ну и, короче, в конце видишь, я не буду говорить во время этого. Ну, короче, давайте. Эм. Блин, стоп. Короче, думаю, на этом я закончу. Просто у меня какой-то сбой случился. Итак, я уже без записи прошел, это все, короче, э, я все равно вышла это видео на YouTube, но все равно ставьте лайки, дизлайки, мне уже нет разницы, потому что дизлайки, я сам уже согласен. Короче, ладно, с вами был Ваня, всем пока.